Я просто здесь от фашизма освободить. По мне работали мои же. Пытают ежедневно. Рубят яйца, ноги. Как этот, этот Гитлер-то говорил-то? Убивают всех и вся, короче, и детей, и женщин, и стариков. Родился в Магаданской области, в Ультинском районе село Уэлькаль. По национальности эскимос. Эскимосы произошли от алиутов. А алиуты, они были раньше жили в Ирландии. Они потом начали с Гроландии идти и до самой Чикотки, Аляски там родились. Изначально была должность как бы э, оператор-наводчик БМП. Вот 6 октября текущего месяца меня перевели в пехотинцы. На что? Куда? Как? Что у меня тут универсального солдата собирается сделать? Ну, и вот 7 октября меня отправили уже в Нью-Йорк. Там должны были это окольными путями дойти до позиции и держать эту позицию. Но в связи с тем, что трое меня бросили, я потерялся, я должен был с ними идти, они просто-напросто ушли, оставили меня. Как бы в Сочи подались. Извините, можно закурить? И я в этих развилках потерялся. Я не дошел до, даже до полпути. Остался в гараже заброшенном. Я всю ночь простоял. Прижавшись к стене. Почему? Потому что мне мавики сторожили. Минометы. Камиканцы, баба начали этим термитом, как бы зажигательным смесью. Ну, чудом остался целым невредим. Ну там пехотинцы практически все погибли. На следующее раннее утро нас отвезли на Красный партизан. И поехали мы на Нейтайловах. Но ну, опять же не доехали, по нам начали работать минометы. У нас дверь заклинила наш десант ну, не мог выбраться. Кое-как второй десант открыл дверь, начали высаживаться. Тут пролеты. Когда бы тронулась, дверь захлопнулась. Я начал орать, мол, чтобы они дверь мне помогли открыть. Так я никто не открыл, очень бросили меня. Но так, я честно скажу, меня постоянно бросают. Так а почему? У вас же девиз «своих не бросают». Ну, видите ли, как он, так сказать, не у всех, как бы сказать, нервы железные. Кое-как дверь открыл, вылез, никого не вижу. По стенкам начал ходить и непосредственно орал всех позывных, кого знал. И тут смотрю, пехотинец бежит. Ну. Я его к себе зову. В дальнейшем я узнал его позывной Султан. Но он получше меня слышал и ориентировался. Не один раз я у него переспрашивал, точно мы туда идем. Он говорит, да, как, ну, как бы уверенно говорил, да, мы к своим идем. И вот нас и взяли. Блин. Все. И узнал, что это подразделение АЗОВ, я все уже, паник совсем потерялся. Думал, все сейчас будет резать. Кого чего-то да, как? На самом деле они первую помощь оказали. Но ну, обращались как бы по-человечески, не ругались, не били, не трогали. Просто оказывали помощь. Я еще удивился, что как к своему, в общем-то, спокойно. Пока сидели, ждали, когда там команда поступит, чтобы двинуться, нас камеказы настиг. Подожди, так камикадзе это уже российский камикадзе отработал? Да, российский. Два камикадзе не до меня, взорвались. Потом сбросы начали делать с мавиков. И вот один из сбросов ранил меня. Миномет начал жестко работать по нам. В связи с тем, что можно сказать, я был на видном месте практически. Они работали по мне. По мне работали, мои же. Ляпало там, Самое ближнее, это три метра от меня. Перебрались на другую позицию. И опять же, там же рядом все ляпало, ляпало. Ваши уже подумали, что подумали. Ну, у меня маячок где-то за мной охотится. И как где мы не находились, 80-е работали по нам. Но так в растерянности был и удивлен тому, что те парни, которые нас схватили, они беспокоились за меня больше, чем я за себя. Даже когда в пикап садились, ну, они своими телами мое тело прикрыли. Ужастики рассказывали, что пытают, режут, рубят. А так, я здесь, я был просто поражен, удивлен. относится как? По-человечески просто. Как попал на службу? Против украинского народа ничего не имею. Я просто здесь, как бы сказать, э от фашизма освободить. Что ты имеешь в виду под фашизмом? Ну, это как бы сказать э э нацизм и фашизм. Это как бы сказать, ну, как этот, э этот Гитлер-то говорил-то, убивая всех и вся, короче, и детей, и женщин, и стариков. Ну вот фильмы возьмите вот, про фашистов-то, про немцев-то как они относились, допустим, к местному населению там, в деревнях, как они собирали всех, сжигали, вот, подобное такое. Так вот, смотри, твои сослуживцы говорят, им буквально командир дает указание всех, в том числе и гражданских, любых людей вот, на нашем направлении расстреливать. Пленных не брать. Если видишь человека в гражданском, стреляй. Ну, сейчас я уже затрудняюсь это, по части этого. Я в, в растерянности, в общем. Вот от султана вот я услышал, что есть якобы эти загран... отряда якобы. Его хотели обнулить еще до этого. Наши же. И он когда добрался до своих, его же хотели там не обнулить. Ну, учитывая того, что как по мне работали, что камикадзе два, что сбросы были, я был поражен просто. Как это так, по своему же и так. Ваши же у меня и спрашивали, ты как там, цел? Я говорю, да, цел. У меня два племянника были мобилизованы. Один погиб, другой пропал без вести. Ну и вот я и потом, в связи с этим, я и решил уже пойти по контракту. Они тоже эскимосы? Один, как бы, эскимос, но наполовину на эскимос, на половину русский. А второй, чистокровный эскимос. В России меньше, чем полторы тысячи эскимосов зарегистрировано. Да, и... да 1400. А... Это вообще нормально, то, что ну, их так мало осталось, их еще и мобилизируют. Ненормально. У нас этого не поднимался вопрос, кого Там всех коснулась мобилизация, не имеет значения, кто он там. Эскимос, Эвен, Юкагир, Коряк, либо, либо кто еще другой. Ну а как, а по закону это, это вообще законно? Нет ли какого-то закона, который должен защищать? Коренных малочисленных народов. По части этого, можно сказать, слышать не слышу, чтобы стояли, защищали, держали как бы так. То есть ты слышал, что и других эскимосов мы мобилизировали, кроме этого племянника? Да. Ну, я как бы сказать, пошел добровольно. Чего ты собирался добиться этим поступком? Ну, во-первых, судьбу второго своего племянника узнать. Так и до сих пор не знаю, где, как. Кто-то из наших пошел из стариков. Почему? Потому что, чтобы, допустим, сына не, не взяли, не отправили. Пока он служил, сына взяли его. Как э, относятся русские к эскимосам ну, в целом? Была ли какая-то ну, неприязнь? Было, и, можно сказать, типа сей день такое. Ну, азиат, местный, коренной житель. Чего с него взять-то? Кого? Чего да как? Якобы неграмотные. Те земли, на которых э, живут эскимосы, они очень богаты на э, ресурсы. Вот есть коренные жители, да, но по, выходит, что этими природными ресурсами они в принципе не могут воспользоваться. Да. Не обижает ли это? Ну как-то вот вы за столом об этом общаетесь, понимаете эту тему? Эти вопросы поднимают. Даже со стороны Америки, ну, с Аляски, индейцы приезжали и поднимали этот вопрос. Там-то должны были коренным малочисленным народом как бы чекотки выплачивать кое-какую компенсацию. Вот в Америке коренной житель Аляски получает 200 тысяч долларов. Раз в полгода. В год он 400 тысяч получает. А что ты да. раньше слышала об Украине, об украинцах? Я не, знаю, не знаю, как, допустим, обращаться ну, к местным животным. Вот одна женщина видит, что белый медведь в помойке лазит. Она пошла в магазин, купила булку хлеба и протяг... Про... начала протягивать ему, чтобы он покушал. Так он этот хлеб и с ее рукой скушал. А эта женщина, чтобы не мучилась, коренной житель ее добил. Просто она по-человечески поступил, добил ее. Из-за этого даже, можно сказать, 15 лет срок дали Хочешь, чтобы тебя обменяли? Да. А в дальнейшем я уже все, уже не запрет на войну, как бы сказать. Если будет опять толкать, но я скажу, не, ну уже все. Готов на срок даже, пусть даже срок дарит. Я видел панику у бойцов, которые терялись, не могли ничего сделать в отношении других солдат, в отношении себя. Не ходите сюда на бойню. Здесь просто мы пушечное мясо. Никакие подруги вас потом на родину не вернут. Но обращаюсь к, по делам коренным молодчицевым народам севера, крайнего севера, довольно высокого и Сибири, то если, если вы сможете обменять, то отменяйте. И больше, как бы сказать, не отпускать на такие боевые действия, как сейчас в современном мире.